Друзья, всех приветствую! Хочу вам сегодня показать, как можно с минимального депозита за 1 минуту увеличить свой баланс в 7 раз. Давайте начнем прямо сейчас. Захожу с 50 долларов. Давайте даже с 51 зайдем. У меня на балансе чуть больше, но ничего. 51 доллар, заходим на повышение, жму кнопку купить, и мы зашли в сделку прямо сейчас на 15 секунд. Такая у нас время экспирации выставлена. Это, ребят, у нас бинарные опционы на лучшей платформе Pocket Option. Валютная пара сейчас евро к новозеландскому доллару. И вот наши 51 долларов превращаются в 97. Итого у меня на балансе сейчас 98. Мы заходим с 98 на понижение. Жму кнопку продать, и мы уже в сделке. Это наша вторая сделка за 30 секунд. Вот таким способом можно торговать, ребята, на бинарных опционах и увеличивать свой капитал. У меня многолетний опыт в мире трейдинга, поэтому для меня не составляет сложности найти лучшие точки входа. И вот такого у меня на балансе 188. Мы заходим теперь со 188 также на понижение. Жму кнопку продать, и мы зашли в сделочку на 188 долларов. Поэтому, ребята, вы можете вместе со мной начать торговать сегодня уже вечером, потому что в своем телеграм-канале я даю самые уверенные сигналы. Поэтому присоединиться можете уже сегодня вечером. И будем вместе с вами торговать. Вот сейчас, ребята, залетим с 361 доллара в последнюю сделочку также на понижение. Жму кнопку продать, и мы опять в сделке. И вот, ребята, видите, в данный момент процент выплат составляет 92%. У нас сейчас окажется 693 доллара. Итого баланс мой увеличивается даже не в 7 раз, а практически в 14 раз, ребята. 693 доллара уже на балансе. И это всего лишь за 1 минуту. Поэтому, ребята, не теряйте время. Переходите прямо сейчас по ссылке в профиле. Уже сегодня вечером будем с вами торговать. Результат гарантирован.